мы оцифровали больше 500 графических работ, 90% из которых практически не экспонировались и не были как бы, доступны широкой аудитории. Будущее поколение могут рассмотреть, увидеть произведения в оригинальном виде. Благодаря высококачественной технологии получаются отличные изображения. Кроме того, появились новые возможности общения между музеями. Проводя научную работу, музеи могут общаться друг с другом. Также соблюдается принцип доступности. Любой человек может попасть в музей, прослушать онлайн экскурсию или посетить музей виртуально, то есть пройти виртуальный тур. Мы также включили в проект образовательную часть программы, где проводили онлайн-лекции, посвященные промо-музею, привлечению аудитории, позиционированию, брендированию и все вот в этом направлении. Чтобы привлечь дополнительно самую юную аудиторию к данному проекту, собственно, и к музею, к его культурному наследию, той коллекции, которая здесь хранится, а это несколько тысяч экспонатов, мы создали 5 3D-моделей на основе оцифрованной графики. Это персонажи, они будут оживать с помощью смартфона, и с ними можно будет взаимодействовать. Кроме онлайна, соответственно, есть еще и офлайн часть проекта. Это печатный каталог, иллюстрированный с 250 иллюстраций, куда вошли, собственно, эти все оцифрованные работы. Он будет разослан по библиотекам, в музеях, передан разным культурным учреждениям города и другим городам, собственно, Украины. Я хочу подякувати в першу чергу агенції розвитку за таку гарну ініціативу. І насправді ця робота неоціненна, її можна навіть назвати науковою. Бо сьогодні наш музей буде мати, ну, скажімо, ті відцифровані ті роботи, які не завжди можна взагалі використовувати для показу. А друге, чи замінить ці роботи відцифровані музеї? Звичайно, що ні. Вони навпаки можуть, як то кажуть, заманити сюди людей, аби побачити ці роботи, цю графіку в реальному житті.